Веб-камера уничтожена. Но чайник не берется. Может, потому что он уже сломан? Но я хочу взять. Ну и чё? Камера охраняет чайник. А охранник, между прочим, тут один, поэтому его можно смело придушить и переодеться. И забрать чайник! Да если бы они не поставили камеру напротив чайника, я бы вообще даже внимания не обратила. Ну, раз стоит камера, значит, это какой-то очень хороший чайник, значит, он мне нужен.